Офигеть, тут скорпионы, ё-моё. Это есть? Да. Смотри. Я бы такую рыбу поймал. Смотри, это ёршик. Шипы вот эти. Шипы, да, И уколешь, Ты жабры. уколешься, все, да? Не, ну он не сильно ядовитый. Ясно. Это микроджиг, да? Ну типа. Джек-рик. Джигрик это, да. Джек-рик называется. Ставрида, что ли? Кто это? Вижу. Бычочечник.